не может сказать про меня, что я отмороженный, но каждый иногда уходит в себя. Но если уходить надолго, то можно не вернуться, ведь надо же проснуться, очнуться и стребенуться. И в автомате все движения, слова и выражения надуманы, заучены и пора с восхождения. Может кому-то, но не мне, жить на своей волне. Так тяжело, как побороть, но жду свою во сне. А я совсем потерянный, ведь книжек не читал, я просто нос содрал и всех уже достал своими шутками дебильными. На тот и этот век, и если кто-то знал, ведь я больной человек. Нет, успокойтесь, эти барышни, с которыми встречался, ведь я физически здоров, и я не просто так прощался. Мое второе я. Как я? Да нет, как я. Как я? Неважно, в общем, есть не только я. Есть еще и я. Живу в своем мире, на своей широте, на своей долготе, и не нужно мне больше никого. На моей широте, на моей долготе, я на своей волне.